впечатления, конечно, положительные, все организовано на высшем уровне, мне все очень понравилось, я узнала много нового об истории, географии, культуре России, и большое впечатление на меня оставило то, что на ранних картах юг и север были изображены на разных местах. Также мне понравилось то, что были предоставлены настоящие экспонаты царских карет и саней. Мне очень понравилась эта выставка. Я о новом узнала. Я познакомилась с ребятами. И для меня это просто бомба потрясающая.